26 березня у міськвиконкомі відбулася чергова 46-та сесія міської ради. Перед початком сесії відбувся мітинг в підтримку діючої міської влади. Я причасню хочу вибачитися за те, що завдав вас в такий день, у діях та виходной день на цей мітинг. Але, як кажеться, достало. хто м'я достало? і я хочу с вами поділитися. Я сейчас скажу, 25 числа э, была э, зебраня или э, памятника воинам руводителям э, нашей Жолцефон э, во главе с Богданом Мининским. Микрофон говорит! Но я, э, больше кричать я просто не могу, выбачать. Выше самое. И на, я, хотела, я хотел бы сказать прежде всего, начиная с э, самой листовки, которая призывала людей на данный митинг. Людей собрали. На этот митинг сказал им, что будут аннулированы льготы, вернее не льготы, субсидии то есть обманом собрали, сам человек, который их собрал, с этим согласился и признался на митинге и сказал, иначе бы я вас не собрал. Кроме того, ну, неуважение к людям это одно. Есть еще такое понятие, как наша история. В конце данной листовки было написано «Сбор у трех коней». Вы меня извините, но архитектурный комплекс никто не посвящен он посвящен памяти тех, кто должит за нашу независимость за Богдана Хмельницкого, за его боевых соратников кроме того, хотел бы сказать что когда к вам этот человек обращается с телеэкрана и говорит уважаемые желтоводцы, мы с вами платим за коммунальные послуги это тоже неправда Потому что данный человек 5 месяцев уже не платит. У него больше трех тысяч долгов, и он живет за ваш счет, но он это по телевизору не говорит. Да, началось. И это самое. Да, это группа поддержки Я хочу зачитать начало звернения. До Желтоводской Минской Рады приняты на сборах громады места Желтеводы. Там была громада. 200 человек. Не більше всякому випадку. Ми учасники зібрання мешканці міста Жовтіводи заявляємо рішучий протест проти діяльності влади міста Жовті Води, яка проводить антисоціальну, антиекономічну політику в місті. Свідомо йде на порушення конституції і законів України прав і свобод громадян, погіршує життя мешканців міста. Вибачте, ми з вами всі. 48 тисяч вибирали наших депутатів. Я вас закликав сюди, щоб наші депутати, ідучи на сесію, могли побачити, що у них є підтримка. Ми їх вибрали. Вони взяли на себе відповідальність і командують нашим містом. Не 200 чоловік, які зібралися, а 48 тисяч, які голосували за цих депутатів. Крім того, 25 числа. мая уже есть э, на сайте Верховной Рады э, сообщение, будет избран у нас, ну, избирательная кампания начнется и будет избран городской голова. Поэтому я призывал бы призывал всех, чтобы не было экстремистских э, каких-то действий, потому что каждый, э, пусть подумает о том, что за голову, которого, за которую он будет голосовать, он должен прийти не на руины. Не надо нападать на наших депутатов и им диктовать условия. Не надо исполкому, в котором осталось пять женщин, которые сейчас управляют хозяйственной деятельностью города, тоже ставить палки в колеса. Иначе, если они уйдут, просто подписать никому будет для детей помощь, зачеты все. Не надо вынуждать людей к экстремизму. Нужно, мы, как вся громада, должны целенаправленно работать на то, чтобы у нас в городе было лучше, чтобы мы жили спокойно. Есть э, определенные формирования, такие, например. Хотят помогать милиции? Пожалуйста. Золотая сотня? Пожалуйста. Афганцы? Пожалуйста. Главное, чтобы это было на пользу нашей громады. Поэтому я призываю всех поддержать наших депутатов, наш городской исполнительный комитет, чтобы они спокойно доработали эти два месяца. Придет новый мэр, он пусть решает кадровые вопросы, хозяйственные. Но человек пусть приходит не на руины, чтобы за это время развалить все. А приходит и продолжает свою хозяйственную деятельность, деятельность меняя ее, как он считает нужным. Потому что получит доверие ваше. Вы будете голосовать за него. В принципе, спасибо за внимание. Ну, вообще, Уважаемые желтоводцы, спасибо, что пришли поддержать и коммунальные предприятия, и депутатов городского совета. Потому что, действительно, работать в данной обстановке, которой сопровождались и последние сессии, довольно тяжело. Когда было принято решение, ну, как бы... Митинги митингами, революция революция, все хорошо, но когда Рада объявила про самороспуск, ушел городской голова, фактически под давлением. В принципе, я его поддерживаю, мы собирались перед этим на фракции и поддержали, чтобы не допустить повторения событий, которые были в Киеве, в других городах, чтобы не было бойни. Он честно взял, написал заявление и ушел. За ним ушли заместители городского головы. Но никто из тех, кто организовал митинги, не подумал, кто же будет подписывать документы на выплату зарплат, зарплат бюджетникам, на проведение льгот и субсидий. И фактически поставили город на грань выживания. Никто не думает, в э, воскресенье тот митинг, который собирали, правильно Олег Федорович говорит, просто людей обманули. Сказали один раз, люди не пришли, Лавайка приглашал. Второй раз приглашал, люди не пришли к нему, люди ему уже просто не верят. Он написал откровенное вранье, что будут субсидии отменены. Понятно, это вопрос серьезный, касается многих людей. Благосостояние многих людей, к сожалению, у нас не такие большие зарплаты, чтобы оплачивать коммунальные услуги. Это надо признать. Но фактически людей туда завели обманом. И Лалека сам это признал. И начинать... и начинать предвыборную кампанию на городского головы. Вот это вот именно ганьба. Ганьба начинать с вранья свою предвыборную кампанию. Это раз. Второе. Работники коммунальных предприятий. Очень много проблем. А в них всю жизнь проблемы. Вы, не до конца. вы пожалуйста. назовите фами свою фамилию, я назову вашу сумму долга. Анатолий Лукаш, можно тоже могу назвать. Я, я потом сделаю точно так же, как ваше вы, ваше нарушив вы, закон. Сколько я, сколько вы я скажу, не боюсь. Я могу назвать свою фамилию. Сколько человек? Вы, у вас будет товарищи вы видите вот это вот называется демократия в желтых водах это называется не разгул не демократия называется разгул демократии когда прерывать не я скажу сначала вы потом будете выступать в свою очередь вы собираетесь Ну Но все, нормально Так, дальше Коммунальные предприятия работали и будут работать То, что много лет пытались уничтожить желтоводскую ТЭЦ Это у этих людей не получится Вы прекрасно знаете, что Анатолий Лукашевич Именно лично ответственным порядка перед желтоводцами Которые установили автономную систему отопления Не узаконив их Сейчас все это возня, в принципе, на... если бы Анатолий Лукаш наверное, дали разрешение на автономку, ее бы здесь не было. Но вопрос принципиальный. Человек нарушил закон, и за ним пошли люди. Хотя в то время могли спокойно прийти в исполком и получить разрешение на эти автономки. Но вопрос поднимался в том, что ТЭЦ не будет, делайте все, что угодно, анархия, мать порядка и вперед. В результате сейчас эти люди через суды не могут узаконить свои автономки. Наше предприятие ЖРЭО обращается в суды. Суды признают незаконным установки автономных отоплений. Люди обращаются по снятию начислений. Суды признают, что предприятие правильно проводит начисления, независимо от того, что у людей стоят самовольно установленные автономки, предприятия обязаны проводить начисления. И вот в этом весь вопрос всего этого деребана, который пытается сейчас ввести наши предприятия. Что касается Желдоводской ТЭЦ. Вы прекрасно знаете, что последние четыре года у нас не было проблем с отоплением в городе. Да, у нас есть вопросы по внутридомовым сетям, которые 50 лет не менялись. И этим надо заниматься. И мы сейчас с Олег Федоровичем создаем совместную группу, которая, надеюсь, уже в этом, этим летом приступит к замене тепловых сетей внутридомовых. Будем просить привлекать и средства жителей, потому что все понимаете, что внутридомовые системы, то есть сами батареи, от тройника стояка в квартире – это собственность жителей города. Еще раз прошу обратить внимание жителей города. Вы приватизировали данное жилье, те, кто приватизировал. И батареи, и вся внутренняя разводка в квартире является вашей собственностью. И никто, понимаете, нигде не записано, что предприятие ЖРЭО то же самое имеет какой-то раз, разряд финансирования, чтобы менять собственность, принадлежащую жителям. Поэтому прошу просто понять и это ваша собственность, и жители города должны инвестировать в содержание своей собственности. Это та же самая и замена батарей, и промывка батарей. Со своей стороны предприятие будет заниматься внутридомовыми сетями. Кроме того, Олег Федорович сейчас на своем предприятии создал проектную группу, которая очень долго стоял вопрос отсутствия проектов на подключение полотенцесушителей, так называемых. Вы все знаете, проблема серьезная. В старой части города полотенцесушители при подсоединении к центральной системе отопления. В новой части города полотенцесушители отключены. Мы сейчас будем заниматься и этим вопросом. То есть проектная группа создана, будут разработаны проекты. Там совершенно небольшие деньги нужны для того, чтобы подключить полотенцесушители к центральной системе отопления и решить массу вопросов, которые возникают по этому поводу. Сама ТЭЦ, в связи с тем, что к нам зашли арендаторы, и сейчас в пятницу было выездное заседание, вы могли видеть по телевидению, что это проводится. За последний год порядка 20 миллионов вложено в реконструкцию ТЭЦ. Будет использован уголь в качестве альтернативного теплоносителя. Вы знаете, что газ дорогой, на прошлой неделе наше предприятие получило проект постановы кабинета министров за подписью новых властей о поднятии стоимости теплоснабжения в два раза. Это не отмена субсидий, это просто поднятие стоимости газа в два раза. И наша сейчас задача максимально быстро перевести тест на уголь, на тот энергоноситель, который не так дорожает, и этим самым сдерживать стоимость тепловой энергии, отопление, централизованного отопления. Я должен то, что Это наша задача, и в принципе ТЭЦ, когда будет у нас запущен паросиловой цикл, будет излишки тепловой энергии, вообще должна стать, я считаю, лидером, локомотивом развития города. Потому что на основе энергоносителей могут развиваться подсобное производство. Я могу сейчас десяток производств назвать, для которых нужны энергоносители, которые будут созданы в нашем городе. Но это в перспективе, эти работа есть и будет проводиться, независимо от того, что сейчас будет говорить дальше. Спасибо. Поднимите, пожалуйста, руку, кто хочет, чтобы выступил Анатолий Лукашевич. Кто, кто под, руку, кто хочет, чтобы выступил Анатолий Лукашевич. Раз, два, пять. <реклама> Все понятно. Вы, я сказал, вы, Я знаю, что среди специалистов и ЖРЭО, и водоканала, и Горано, и других служб, и других предприятий города есть достаточно активные люди, которые обращаются со своими предложениями вообще по развитию городского хозяйства и городского коммунального хозяйства в частности. У нас было очень много комиссий, которые инициировались с Анатолием Лукашевичем Лалекой. К сожалению, месяца ушли на их работу, но не было принято ни одного решения конкретного и не было выдвинуто конкретного хозяйственного предложения, аргументированного и экономически, и технически. Я просто прошу людей, которые не безразличны проблемы реформирования ЖКХ в нашем городе, обращайтесь ко мне, обращайтесь к коллегу Федоровичу, я думаю, вместе, вместе с, с совместными усилиями сделаем такие группы со специалистами, именно со специалистами. И будем заниматься серьезно реформированием ЖКХ в нашем городе. Спасибо. Я еще раз благодарю всех, кто пришел на этот митинг в поддержку наших депутатов, народно избранных, в поддержку тех людей, которые сейчас на своих плечах несут хозяйственную деятельность его города. Большое вам спасибо. Я думаю, что и депутаты, и работники исполкома увидели эту поддержку. И, э, скажем так, будут понимать, что не только те люди, которые собираются, 30-50 человек, добегают себя, да, это не гельманы, в этом городе есть. Есть и работящие люди, которые также могут высказать свое мнение по данному поводу. Еще раз благодарю всех. Я понимаю, что мы все Люди работящие. День сегодня хороший. Поэтому благодарю вас. Мы пришли сюда не мешать работе, сессии. Мы пришли поддержать наших депутатов. Еще раз огромное всем спасибо.